Приветствую всех любителей шахмат. В этом ролике мы рассмотрим партию легендарного Виктора Корчнова, сыгранную против Бента Ларсена в 1987 году. А перед началом выпуска я хочу выразить благодарность за оформление платной подписки Евгению Иванову. Итак, в нашей встрече Бент играл белым цветом и пошел вперед пешкой С. Английское начало, черный отвечает развитием коня, белый фланкетирует слона на большую диагональ, а черный сразу выставляет барьер на пути этого слона. Ларсен дает команду вступить в бой своей лошади, Корчной устанавливает пешку в центре доски, нападая на пехотинца c4. Белый защищается ходом b3 и подготавливает стоянку для чернопольного слона. Виктор Львович подготовил интересную новинку к этой партии: ход ферзь b6. В случае развития слона на большую диагональ черные смогут пробить на поле c4, используя связку. Вторая идея заключается в том, что после развивающего хода слон g2 в партии черный захватывает центр. Тактика на службе стратегии. Оказывается, что белые не могут забирать на поле e5 из-за двойного удара ферзь d4, и белые несут материальные потери. Поэтому датчанин просто уводит короля в безопасное место, черный увеличивает с темпом пространственные завоевания и после отступления коня запускает берлагу с целью довести пешку до поля h4 и вскрыть линию для своей ладьи. И давайте послушаем, что написал Виктор Корчной в комментариях к этому ходу. Есть шахматисты, которые на движение противникам крайних пешек предпочитают не обращать внимания, по-видимому из упрямства. Ларсен, да и я сам из их числа. И действительно надежным ответом за белых был бы ход а4, блокируя дальнейшее движение пешки h и препятствуя вскрытию линии. Но Бент Ларсен напрасно верит в оборонительные ресурсы своей позиции. Он просто развивает коня на поле c3 и, конечно же, получает в ответ ход а4. Дальше датчанин устанавливает пешку в центре доски, перекрывая в какой-то степени диагональ вражескому ферзю. Корчной пробивает на поле g3, и здесь белый забирает именно пешкой f. Ларсен побоялся брать пешкой h, поскольку черные могут перевести ферзя на поле h5 и попросту поставить мат после взятия на c4. Так что, защищаясь от этой страшной угрозы, белый забирает на поле g3 именно пешкой f, но при этом ослабляет черные поля и в частности диагональ b6 g1. В то же время белый намечает выход слона на поле g5, дальнейший перевод коня на e3 и давление на отсталую пешку d5 после предварительного размена. Поэтому черный препятствует вышеуказанному маневру ходом ферзь a5. Они сами атакуют коня. Белым нельзя защищаться ходом слон d2 из-за тычка e3, и дальше белые несут материальные потери. В партии же Бент Ларсен делает ошибочный ход ферзь c2, отнимает данную клетку у собственной лошади. Черный усиливает нажим на коня, белый защищается слоном, следует продолжение слон e6. И в этой ситуации продолжить борьбу можно было ходом а3, но Ларсен допускает решающую ошибку. Меняется на поле d5, Корчной пробивает конем, нападает на поле c3, а также угрожает поставить коневую вилку. Ввиду этого белым самим приходится меняться в центре доски, и обратим внимание на положение белых фигур. Пешка на поле e4 словно клин разрезает лагерь противника пополам. Ни конь, ни слон не могут подключиться к обороне своего монарха. Итак, после хода а3 Виктор Корчной переводит слона на поле d2 для того, чтобы объявить шах королю и загнать его на клетку h1. Как известно, хорошая мысля приходит опосля. Белые сыграли ферзь c2 с идеей как-то активизировать своего коня, но слишком поздно. После шаха с поля e3 и отступления короля, Корчной переводит ферзя на поле c7, и ввиду того, что нет защиты от удара на поле g3, используя связку по линии h, белые признали себя побежденными. Удивительный разгром в 17 ходов. Напишите ваши мысли по поводу игры Бента Ларсена в этой партии. Ну и также не забудьте поддержать ролик лайком, репостом, и до новых встреч.